цвіти, тут кружочки, аліки цвіточки. Раз, два, три, повернися, Віка, ти. Кружочки, аліки цвіточки. Раз, два, три, повернися, Віка, ти. Yeah.
президентом. Хочу стать президентом Киева. Певицей. Я хочу петь, чтобы у меня были фанаты. Я хочу петь красивые песни. Лекарем. Ликовать других деток або взрослых. Художником, потому что я очень хорошо умею рисовать. Риколом. Я буду лечить девочек и мальчиков. Полицейским, потому что он бандитов стреляет. Бизнесменом, потому что он зарабатывает больше всего денег. Художником, потому что я малюю красиво и каждый день малюю. Футболистом, потому что мне нравится спорт, и я хожу уже на тренировки. Полицейским. Потому что он, бандитов ловит. Да, полиция ловит бандитов, потому что бандиты причиняют зло людям. Полицейским гонщиком. Бо полицейский воришек за клетку садит и помогает. А гонщиком хочу стать, бо ему можно на треке на очень быстрой скорости гонять. Полисмен. Я буду ловить бандитов наручниками. Таксистом. Водит людей. Таксистом. Хочу как папа мой быть. Полисменом. Потому что... Потому что буду делать. Каратистом. Потому что они дерутся с противниками. Поехать в Киев и хочу я стать президентом, чтобы все знать. И хочу объехать весь мир. То в Англии, то в Киеве побывать. В всех краях. Я хочу в Киев поехать. Посмотреть Киев и отдохнуть. Чтобы быть королем, быть дома. Чтобы меня показывали по телевизору, как я умею рисовать. Лошадок там всяких.
это мне просто больше всего получается рисовать красивее. Да. Да, дороги. Я обещаю до хороших дорог. Мечтаю быть добрым человеком. А Мерседес и Бэмс. Да, Мерседес Бэмс. Я мечтаю поехать, ну, где там. Я мечтаю о собачке. А вырасти, хорошо учиться в школе. Работу хорошую, чтобы хорошо гулял в футбол. Я мечтаю, чтобы я была, ну, летала, чтобы я летала. Мне нравится это. Погонять на гонке монстр-траков. Много конфет. Я хочу игрушечную машину. Новый веер я хочу. Ну, классный еще у нее, чтобы был. Я хочу любую машинку. Я мечтаю о треке. А трек «Мавпа».
великий. Кто? Кирилл, значит, Кирилл у нас где папучок? Ой, папучок. Песня «Паучок, паучок, тоненькие ножки, красные сапожки, мы тебя кормили, чаем напоили, на ноги поставили, танцевать заставили, танцуй сколько хочешь, выбирай кого захочешь». Кто красивый? Давай, девочку.
конечно. Ну так ты громче говори, мы же
горох на небе. Далі, Поліна. Труша. Так, Поліна, що росте? Хуже. Що росте на дереві? Молодець. Вісня. Так, молодці. А тепер тихенько посидіть, дівчатки стали, пішли, думочки. Черешня. Молодець, тихенько, Поліна. Тому та тут все навчають. Я люблю гулятися, їсти і ще рисувати. Більше всього я із цих двох, із трьох я люблю рисувати. Іграти. Іграти друзями. Рисувати. Люблю ходити на фізкультуру. Ну, і грати на вулиці. Або дружити ще з кимось. Иногда малювати свої малюнки. Ну, коли нас відпускають грати. Или на вулицю, коли йдемо. З Лізою. Вона просто рядышком со мною живе, і коли ми можемо приходити друг к другу в гості, я к ней, вона ко мне може приходити в гості. Рисувати. Я люблю гуляти з друзями. Я люблю гуляти у пісочниці на вулиці. Я люблю рисувати. Ну, маму, себе, кошку. І ще люблю, ну, тут коляски. Тут є. Можна їм катати. Гулятись. Бейблейд. Я ще не ходив на турнір. Я люблю сражатися з моїм другом Пашою. Запускать Б, и кто разбьет и остановится, тот и выиграл. Играть в куклы. Я люблю все делать на физкультуре. Рисовать, гулять, рисовать лицами, кушать и танцевать. Иногда сам, иногда с кем-то. Но чаще я с кем-то. Один танец с Полиной, а другие танцы. Один с Викой, другой танец с Лизой. Я люблю гулять у дочки матери. Пони гуляться в пони. Играть своим джипом. Строить конструктор вот этот. Мне нравится играть в Бейблед. Я гуляю в Бейблед с Артемом. Игласы. Выгрузки мои. Кататься на великах опять. Ну, мы можем сюда принести и мотоцикл, и ну, я приносил все велик. Я люблю рисовать цветы. Я люблю рисовать солнышко. Я гуляю с друзьями в игру любую, в крокодил. Играю с друзьями в мою игру. Моя игра называется «Крокодил заговорил».